На территории Новомосковского района Днепропетровской области у нас на протяжении определенного времени действовала преступная группа, которая занималась разбойными нападениями на граждан как в жилище, так и на автомобильный транспорт. Было установлено ряд фактов так 5 января 2017 года. Данная группой была совершено нападение на квартиру жителей Новомосковска. В квартире находилась семья, в том числе 14-летний ребенок. Вот. В присутствии ее были жестоко избиты родители э, этой девочки значит, и вынесено имущество на сумму порядка 46 тысяч гривен, включая телефоны, телевизоры, бытовая техника. Также в феврале, в начале февраля на одной из заправок Новомосковского района этой группы было совершено разбойное нападение на гражданина. У него было похищены его личные вещи, телефон, деньги и был забран автомобиль. На данный момент им два человека арестованы. Им вменяется преступления по статье 187, то есть разбойное нападение, и 289 незаконное завладение транспортным засобом. Значит, кроме во время задержания у, у преступников были изъяты обрез э, винтовки, граната F1 с запалами, марихуана, амфетамин. 300 грамм тротила и э, другие боеприпасы. Также был изъяты вещественные доказательства, которые были э, преступниками похищены у граждан, в том числе и вышеуказанный автомобиль. Было принято решение о при использовании спецподразделения «Корт», потому что у нас была информация, ну, у них разбои совершались с оружием. 8 февраля был задержан один из один из членов этой группы, второй находился в доме, боеприпасы, которые я озвучил, они находились в квартире, вот он, там находилась его сожительница, и поэтому, ну, сами понимаете, жилой дом. Благо, ну, наверное, хорошо выглядят наши кордовцы, не пришлось применять силу путем убеждения он все-таки сдался без оказания сопротивления. Шесть человек нами установлено, два арестовано. Остальные сейчас в процессе оперативно-следственных действий будет определена вина каждого и мера пресечения будет избрана.